Это на самом деле рабочее средство. И я действительно тоже рекомендую мамам своих малышей использовать такой способ, потому что, да, мы не активируем никакую иммунную систему. Мы просто механически немного помогаем ребенку откашлять эту мокроту. То есть это дренаж. Такой массаж достаточно безопасен, он не вредит ребенку. Главное, чтобы ребенку не было больно. Никаких резких движений, никаких выдавливаний мокроты из ребенка делать не нужно. Мягко, чтобы ребенку нравилось. И это хороший способ уменьшения кашля, особенно у детей младшего возраста.